он так на больничный? Он больничный получил. Заебало, этот ебучий клещ, блядь. Вызвали была, блядь, забыла взять. Герань у меня цветет. Каким? Да, розовый. Ждем. Почти загрузилось 5 секунд. Тут чуть не видно. ну, пизда, все, хватит. Сидеть. А что, 2 недели каникул? Хоть 2 недели, 8 дней, блядь. Как загрузиться включу? Вот. Теперь отключаем телефон. Все. Заходим в эту папку, которую скинули. Здесь ищем сетупт именно, и должна быть иконка игры. Вот так, если не понимаете, должно быть написано приложение. Приложение, и вот. Если есть Redmi, нужно прочитать. Я посмотрю, что там, и включу. Теперь устанавливаем. Нажимаем Stupт. Вот. Летом кого-нибудь будет угонять. Летом у кого-нибудь будет угонять. Все, появляется такое темное. Он, Вот. блядь, в Александровке на Минске катался, мать с ожерельем давал ему. Нажимаем да. Если нету, то ждем. Появляется там. Все, нажимаем. Минск. Окей. Все. Далее. Имя, фамилия пользователя. Вот. Минск, а то Выбираем. тогда я видел его. Минск. Мы оставим программ файлились. КС портал. Не, я лучше по-новому. Если хотите по-новому, обзор. И все. Просто. Что-то нет у меня тут и. Просто в программ файлились. 3 гига надо. Далее. Тут вот все отключаем. Подождите. Все, продолжите. Устанавливаю. Все, после того, как установится, я включу видео. Все, вот, скачался. Теперь Microsoft, по-моему. Специальный год для той игры. У меня их, я не знаю. Ты в другой пойдешь. Скачалось. Убираем все галочки, какие есть. И завершить. Ебать, уже на WhatsApp какую-то хуйню шлют. Победитель. Закрываем. Вот. Код страны Индонезия. Так. У вас есть возможность, Ну, всем пока, с вами был я, открывай, она не открывается.